В этом видео мы разберем альткоины Трампа, которые базируются в США, созданы в США, поэтому они имеют большой шанс роста. Я поделюсь своими мыслями по этим альткоинам, своими целями, какие можно купить себе в портфель, а какие уже поздно покупать. Поэтому будет очень полезное видео, поставьте ему заранее лайк, спуститесь вниз, поставьте лайк, он бесплатный. Подписывайтесь, если вы еще не подписаны, а мы начинаем. На CoinGecko добавилась такая вкладка Top Made in USA Coins by Market Cap. Токены, которые созданы в США. Она нам и сегодня понадобится, я ссылку на эту вкладку оставлю в описании. Сможете сами ознакомиться с токенами из США. На первом месте у нас находится Ripple, XRP, Я его не буду рассматривать, возможно в следующих видео рассмотрю. Но мы сегодня будем рассматривать Solana, будем обязательно рассматривать. Link мы сегодня рассмотрим. Sui, далее Near, Aptos, Optimism. И еще какой-то токен сегодня мы тоже рассмотрим. Короче, вот много тут токенов есть разных интересных. Я бы еще присмотрелся к... Ношбар тоже уже сильно вырос. Юни, очень интересный DEX на эфириуме, я бы на него посмотрел. Также я посмотрел бы в сторону Ondo. Это у нас токенизация, и Ondo напрямую связан с BlackRock. Вот тоже очень интересненький такой токен. Render AI, Filecoin, это у нас Depin проект. Optimism Layer 2. Stacks тоже есть такой проектик, я его не изучал, честно, это что-то связанное с биткоином, насколько я знаю. Injective, тоже достаточно такой интересненький проект. Move, это у нас получается токен на языке Move, такой как Sui и Aptos. Pengu, это мемкоин у нас это NFT коллекции пингвинов. И много разных других интересных токенов. DYDX, у меня тоже сейчас накапливаю в нем позицию активно. Короче, посмотрим мы на некоторые токены. Сегодня в этом видео разберем 6 токенов, и давайте уже перейдем к этим токенам. Что это за они, и поделюсь своими мыслями по данным монетам. Я себе сделал такую вот вкладочку. Тут у нас будет сегодня 6 монет, это у нас Aptos, Solana, Link, Sui, Optimism и Near. А в следующем видео уже разберем какие-нибудь другие токены, которые тоже базируются в США. Начнем мы давайте с моего любимого Aptos. У меня просто сумка нереально заряжена в Аптосе. У меня более 20% в портфеле находится Аптоса. Я его весь стейкаю, у меня все в стейкинге уже больше года лежит. У меня там еще сверху где-то 10-12 токенов накапало, я уже давно не смотрел, не помню, к тому, что я стейкаю. И у меня очень большая позиция в Аптосе, я в него максимально верю. Я вот, когда рассматривал токены Sui либо Aptos, я сделал максимальный упор на Aptos. Да, Sui обогнал в этой гонке Aptos, но это пока что. Посмотрим, что будет дальше. В любом случае, я в Aptos верю. График у нас очень интересный. Раскачка, памп, дамп, мини-памп, опять коррекция. Короче, я считаю, что это все большая зона накопления. Можно так посмотреть на нее. Большая зона накопления. Опа! И тут начинаются виднеться мои цели по Аптосу. Вы скажете, да это невозможно. А я скажу, что в крипторынке все возможно. И тут надо уметь мыслить масштабно, широко смотреть на все. Поэтому это мои цели по Аптос. Я бы вам рекомендовал, если вы боитесь, то, допустим, фиксировать часть позиции на $30, на $50 и до $80. Лично мои цели, они гораздо выше. Я готов сидеть в Аптосе очень долго. Я в нем долго сидел. С 2023 года я накапливаю. Я видел вот эту, я покупал его по $6,5. Я видел его по 19, я ничего не продавал. И тут я покупал, и тут я ничего не продавал. И буду дальше держать, потому что я накапливаю позицию, чтобы разгрузиться повыше в совсем других ценовых диапазонах. Это лично мое мнение. Я никого не призываю покупать Аптос. У меня есть обзор на канале про Aptos, я прям подробненько разобрал, я оставлю где-то его в подсказках, можете посмотреть, там более детально разобрано про этот токен. Сегодня мы поговорим так, в общих деталях. Текущая цена достаточно хороша для набора, мы находимся недалеко от зоны поддержки, которая у нас много раз отталкивалась цена от нее, и возможно мы сейчас еще раз пойдем и снова толкнемся и пойдем дальше расти. Текущая цена довольно-таки вкусная, чтобы покупать. Следующие покупки я бы рассмотрел в районе $6,5, где-то вот в этом диапазоне $6,5, и все, что ниже, я бы просто пылесосил, потому что Aptos выглядит очень вкусно, тут у нас большие достаточно объемы такие, RSI сейчас находится в зоне недооцененности, у нас не перекуплен график, поэтому мы можем спокойно сейчас покупать Aptos, я верю, что он будет расти. Что-то вот такое, можно посмотреть по нему, как он будет себя двигаться. Давайте-ка нарисую вам, чтобы вы понимали мои мысли. Вот так вот что-то может. Оттолкнулись от поддержки, оттолкнулись от уровня, коррекция, бам, коррекция. И поход на новый ATH, возможно сразу сюда. Потом опять какая-то коррекция будет. И далее мы пойдем уже покорять новые вершины. Это когда уже будет снижаться доминация BTC. Примерно такой какой-то я ожидаю сценарий по Аптосу. Не буду давать конкретные точные даты, потому что это неблагодарное дело в крипте давать какие-то точные прогнозы. Но на 2025 год Aptos Must Have. Это у нас проект
из Америки. Язык программирования Move, как у Суи. И что еще? Куча фондов, самые огромные инвестиции, $350 миллионов они собрали. Сотрудничество с MasterCard, с Google, с Microsoft, с Alibaba. Огромное просто партнерство, мощнейшее. Ни у кого нету в крипте таких партнерств, как у Aptos. И он развивается, пилит свою экосистему. Недавно добавили туда токены USDT и USDC, которые благодаря этому подняли количество транзакций и активных пользователей в сети Aptos. Короче, проект развивается. Да, очень медленно. Да, он Суи вообще просто обогнал его в тотал. Но у Aptos еще есть шансы, чтобы обойти Суи. Но это будет уже в будущем. Опять же, делитесь своим мнением в комментариях, мне будет интересно почитать, поэтому Aptos я держу в своем портфеле, у меня огромная в нем позиция, 20% от моего портфеля, это очень много, это концентрированная ставка, можно считать. Переходим к следующему токену, давайте уже Solana разберем, вашу любимую Solana, потому что про нее много кто говорит, Solana. Давайте посмотрим, что у нас Solana. Solana у нас на новых АТХ. Новый этаж, а на месте с битком пробивает этаж, пока эфир топчется на днище. Это очень интересно получается, что у нас Solana прет лучше, чем эфир. Но опять же, у эфира еще будет время, чтобы показать себя. Куда мы можем прийти? Да вообще в любые диапазоны. Можем вот сюда прийти в 415 тысяч долларов. Ой, 415 тысяч. В 415 баксов. Можем и сюда прийти на 600 баксов. Solana в этом цикле качает за счет мемкоинов. И все, как бы, за счет мемкоинов. Там больше ничего нету. Там есть дексы, парочку дексов, и как бы все. На этом Solana у нас заканчивается. Это у нас Layer 1 блокчейн, быстрый, с низкими комиссиями. Трамп запустил свой токен на этом блокчейне на Solana, потому что в основном на Solana торгуют мем-токенами за счет того, что он быстрый. Но это все равно, блокчейн все равно падает, приостанавливается. Короче, я не знаю, почему Solana прям так все любят, когда вот тот же Aptos, он гораздо быстрее Solana. Но почему-то все торгуют на Solana. И она постоянно приостанавливается, постоянно у нее какие-то сбои. Ну да ладно, люди почему-то хотят торговать на этом, пускай торгуют, как бы против народа не попрешь. Цели, опять же, мы находимся на TH, у нас Price Discovery, у нас никогда цена тут не было ни разу в жизни, поэтому мы можем лететь высоко, очень высоко. Я бы ставил вот реально ближайшую цель, это может там консервативно да что-то взять, потому что слишком высоко ставить как бы такое себе. Solana уже дала, знаете, давайте посмотрим, сколько процентов роста. С днища она дала у нас 1700% роста, это уже очень много, поэтому я бы сильно не разгонялся. На спот я не рекомендую ее брать. Я рекомендую, если вы хотите поторговать Solana, то брать на фьючерсах с небольшим плечом, с длинным стопом, чтобы вас не выбивало. Лично я так сейчас торгую, я Solana не держу. Мне Solana вообще, в принципе, не нравится, за счет того, что она там чисто про мемы, и она как бы постоянно приостанавливается, у нее постоянно какие-то лаги в сети, поэтому мне не нравится Solana. И я ее торгую чисто на фьючах. Какие-то вот этот пробой я брал, то есть я заходил здесь вот от уровня, у нас формация двойное дно, либо W паттерн, я вот здесь вот заходил и здесь фиксировался, то есть вот такие вот пробойчики забирать можно на Соланке. Чисто на фьючерсах я торгую, но на споте не держу. И как бы токен уже на хаях, где покупать, вот прям на хаях, не знаю, такое себе. Цели я бы, не знаю, 320 поставил бы баксов, там 415, 400, может быть сюда мы еще можем дойти. Но опять же, токен уже на хаях, очень опасно брать. Перейдем к следующей монете. Суи. Многих любимчик, убийца Аптоса, но эти токены очень похожи, они оба Layer 1 блокчейны, оба на языке программирования Move, и оба работали для того, чтобы пилить DeFi инфраструктуру. Это значит, что они там делают всякие приложения в интернетике с криптой, всякие кошельки, игры и прочее, чтобы люди могли этим пользоваться. Только Aptos еще работает с AI нарративом, с RWA нарративом, там токенизация тоже будет на Aptos, а Sui пока что я про это у них не слышал. Но Aptos делает, Суи решил пойти по мемчикам, как только мемчики начали на Суи запускаться, Суи тоже начал неплохо так расти. Также Эрик Трамп, это сын Дональда Трампа, тоже держит в своем портфеле Суи, и это добавляет какого-то траста токена, что-то типа сын президента инвестирует в Суи. Токен точно так же находится на хаях, как и Solana, дал 500% роста, если вот, даже не с самого дна, давайте вот с 80 центов посмотрим, сколько он дал. 580%, 590% роста. Просто что, в принципе, неплохие иксы, если вы здесь брали. Я видел Суи, но я поставил ставку на Aptos. Опять же, я буду ждать дальше целей по Aptos. Я не собираюсь ни в коем случае Aptos продавать на дне или там на 20 баксах. У меня цели гораздо выше. По Суи мы можем вполне дойти до 6-8 долларов. Почему нет? Это зна будет. Давайте посмотрим, сколько. Вот до 8 долларов 800% роста. Это не прям что-то вау. Если с текущих мы дойдем до 8 баксов, то это сколько будет? Давайте посмотрим. До 8 баксов это 82% роста. Там 82-100% роста с текущих еще может Суи дать. Но опять же,
Апсайд роста уже слишком ограничен, риск-ревард уже не ложится, гораздо больше риска, чем прибыль. Поэтому Суи я бы тоже не брал уже. Если вы раньше не брали, то сейчас уже как бы бесполезно брать. Если вы еще держите сумку, то еще можно подержать. У нас как бы бычка не закончилась. У нас еще доминация BTC на хаях. Когда будет доминация падать, ликвидность будет переливаться. И Суи может еще показать неплохой такой рост в район 7-8 долларов, возможно даже выше. Следующий токен у нас Link. Это у нас Oracle, который предоставляет информацию разным сайтам, проектам. То есть... Что такое Oracle? Он предоставляет информацию. Видите вот эти вот графики, котировки на TradingView? Это все работает благодаря Oracle. То есть Oracle передает информацию в блокчейне. У нас токен Link, он 2017 года, очень старая монета, но при этом довольно-таки хорошо живет. Смотрите, я натянул Fibonacci. По Fibonacci зачастую токены приходят в 0.5-0.6 уровень. Уже Link сюда пришел, но, возможно, он пришел сюда достаточно рано, быстрее, чем остальные токены. Поэтому у нас есть шанс, что мы даже обновим вершину. То есть прошлый АТХ, это у нас 53 бакса, сейчас у нас 26 баксов. Опять же, какой-то там процент роста может забрать, если вот, допустим, до АТХ дойти. Сколько это? Ну, 100% роста, опять же. Апсайд ограничен, но Дональд Трамп активно у нас старит Link в свой портфель. Сейчас, кстати, покажу портфель Дональда Трампа, его компании, и посмотрим, какие токены они держат, в том числе вот они Link покупают и держат. Я Link тоже не беру в портфель, но я вот торгую на фьючерсах, тут цена просто идеально ходит по уровням, отталкивается сюда, пришла от уровня, оттолкнулась. Короче, токен идеально технично ходит, поэтому вы можете на фьючерсах торговать, естественно, в лонг, потому что мы на бычке, и на спот я бы не знаю. Ну, такое спорно. Если вам достаточно 100% роста, то можете взять на спот, потому что токен себя зарекомендовал давно на рынке, и почти в каждом проекте он интегрирован, реально. Я сколько проектов смотрю, везде интеграция с Link, потому что это Oracle, который предоставляет данные, а данные нужны всем. Это у нас спот on-chain. Мы можем тут посмотреть портфель World Liberty. Это у нас компания Дональда Трампа, и посмотрим, что они тут держат. У них огромная ставка на эфир. Постоянно у них транзакции идут в кошельке, активно там что-то свапают, торгуют, закидывают в стейкинг, эфир в стейкинг закидывали. Вот видите, стейкинг-то эфир на Lido стейкают. И Lido, кстати, очень хороший рост показывает. Мы его закрытым сообществом набирали, поэтому если хотите вступить в закрытое сообщество, это можете сделать по ссылочке в описании. Смотрите, большая часть у нас находится в эфириуме, то есть они делают ставку на эфириум. И также у них есть немножко BTC. По соотношению к эфириуму гораздо больше эфириума, то есть они делают ставку на эфир. На данный момент у них портфель находится в минусе на почти 2 миллиона долларов. Ну, для их портфеля это как бы немного, потому что у них баланс, в принципе, 400 миллионов практически долларов. Но пока что они в минусе, потому что эфир еще не дал движения, но они делают ставку на эфир. Также у них есть VBTC, это у нас обернутый биткоин в сети эфириума. Также есть USDC, ну, чтобы закупаться. Tron они закупают, TRX токены, интересная ставочка, интересная. Также у них есть SDT-шки, чтобы покупать. Закупают Aave. Я этот токен тоже покупаю, точнее, я его не покупаю, я его на фьючерсах торгую, потому что, опять же, токен находится сейчас на хаях, ну, практически на хаях, и как бы такой я не покупаю, но на фьючерсах можно поторговать с длинным стопом и с далеким тейком, выделить какую-то часть депозита, поторговать на фьючерсах можно с небольшим плечом. Поэтому AAF я взял на фьючерсы, Link, про которого только что говорил, они тоже себе закупают, Иену покупают, Solana покупают, кстати, Solana у них не так много. И что у них еще есть? Онда есть, это у нас токенизация, то, что тоже, кстати, токен из Америки. Мы его разберем в следующих видосиках. Трамп токенах у них немного есть, обернутый эфир есть. Ну, это уже мемчики им накидали, тут уже бесполезно смотреть, тут всякий шлак им накидали. Поэтому такие токены держит фонд Дональда Трампа. У нас осталось два токена, это у нас Optimism и NIR. Давайте к ним перейдем. Интересные монетки, про них особо никто не говорит, насколько я вижу в сообществе криптовалютам, но монетки очень перспективные, интересные. Я оптимизм очень давно держу, я его здесь покупал, тут продавал, тут еще раз покупал. Короче, монетка двигается просто, ну посмотрите на это, ну просто закономерность, она находится в расширяющемся клине, причем идет накопление, памп, уценка, накопление, памп, уценка, накопление, памп, уценка, накопление. Что будет дальше? Правильно, памп. Токен идеально технично двигается. Даже с текущих, если мы дойдем до верхней границы расширяющего треугольника, это неплохая прибыль. По сравнению с другими токенами, это довольно-таки неплохая прибыль. 260% роста. Консервативная такая прибыль, но по сравнению с тем же Линком либо Solana, гораздо больше можно забрать в токене Optimism. Это у нас Layer 2 поверх эфириума, который помогает эфириуму масштабируется, там дешевые транзакции, то есть с помощью Optimism можно гонять токены
на эфире дешево и сердито, как говорится. Поэтому вот Optimism достаточно такое интересное решение. Давайте, кстати, посмотрим еще TVL некоторых блокчейнов, которые мы рассмотрели сегодня. Вот это у нас TVL, у нас Solana на втором месте. TVL — это заблокированная стоимость, это сколько денег лежит в экосистеме, в стейкингах, всяких DeFi платформах. Это вот показывает, сколько денег в проектах. Optimism, кстати, обновили значок. Они на 14 месте, у них 709 миллионов долларов лежит в их блокчейне. Также у нас Aptos на 11 месте с 1 миллиардом долларов в экосистеме. Sui у нас на 8 месте с почти 2 миллиардами долларов. И сегодня из нашего видео больше никаких монет в топе нету. Также вот Arbitrum, это тоже Layer 2 на эфириуме. Но Optimism пока не догоняет Arbitrum, потому что у Arbitrum 3 ярда лежит в экосистеме, это довольно-таки много. Что у нас еще есть? DevoDix, который мы разберем в следующих видео, ну как бы и все. Поэтому лично я начал накапливать Optimism, недавно делал покупку, буду еще докупать, пока вот мы не дали это движение, и буду демать вот здесь вот в районе $6, 6,5, можно будет фиксировать свою сумочку. Опять же, не на всю позицию, на часть, потому что эта формация может сломаться, и можем полететь дальше. Вот у меня цели, допустим, вот такие в долгосрок. Это 11, 13, 18 долларов за Optimism, потому что формация рано или поздно сломается. Это как биткоин, видите, циклы. Раз цикл, два цикл, три цикл, 4 цикла, четвертый цикл может быть суперциклом, и мы улетим гораздо выше. Поэтому тут я бы забирал вложенный, часть прибыли и дальше бы держал сумку на покорение новых вершин. Токен NIR. Это у нас проект из нарратива AI, искусственный интеллект, но про него сейчас мало кто говорит, они как-то там тихонько двигаются сами по себе, но при этом токен держится довольно-таки хорошо, несмотря на все проливы. Он торгуется просто в боковике от 3 долларов до примерно 8,5 долларов, то есть в этом боковичке он торгуется. Он тоже может дойти вполне до 0,5-0,6 уровня по Fibonacci, то есть текущих, давайте посмотрим, это сколько процентов роста, вот давайте на серединку, 135% роста, это опять же консервативная цель, очень консервативная цель, 135% роста он может еще дать текущих этих значений. Я его покупал по 3 доллара, где-то здесь вот в этом районе его покупал по 3 доллара, и до сих пор держу, я его не продаю. Как бы у меня небольшая позиция в нем, поэтому я не вижу смысла сейчас продаваться. Вполне можем обновить ATH прошлое. Посмотрите, какие тут конские объемы. Вот какие здесь были объемы, да, и какие тут конские, канинские просто объемы. Кто-то явно затаривает этот токен. У нас сейчас как бы нарратив AI будет качать, потому что Дональд Трамп выделил 500 миллиардов долларов на развитие AI в США. VLD на этой новости дал неплохой рост на там 10-15% за сутки. Поэтому токены AI могут, в принципе, стрелять, если они будут дальше как-то развивать, мутить эту всю тему. Но пока что про NIR ничего не слышно, но токен довольно-таки неплохой, если смотреть в долгосрок. Пока что целимся в район 0,5-0,6, целимся в район 12,5 долларов. И можно посмотреть, поддержать до ATH, до 21 доллара примерно. А дальше токен может, в принципе, показать еще более сильный рост, чем было это в 2021 году. Но это все зависит от проекта, от команды, как они будут качать. Но если вы не знаете, что покупать, как составить портфель правильно, то вы можете обратиться ко мне. Есть ссылочка на такой вот пост у меня в телеграм-канале, где вы можете ознакомиться с услугами, которые я предоставляю. Я помогу вам собрать портфель полностью с нуля, который сделает вам 8-10 иксов. Если вы хотите более консервативный, то можно более консервативный портфель составить. Он рассчитан на долгосрок, не на сейчас, не на завтра, не через месяц, а на долгосрок. Портфель, который даст вам стабильную прибыль. Поэтому, если вы не знаете, как покупать, вам лень разбираться в крипте, у вас нет времени, то можете обратиться ко мне, я вам помогу составить портфель. Все ссылочки будут в описании. Ну что, вот такое видео получилось. Сегодня мы разобрали 6 монет. В следующем видео разберем еще 6 монет, потому что видео и так очень сильно затягивается. Если бы я разбирал все монеты из того списка, был бы видос на более чем 2 часа, поэтому я решил разделить. Сегодня 6 монет, в следующем видосике про альткоины Трампа, американские альткоины, еще 6 монет разберем. И будем так постепенно разбирать монеты, которые созданы в США. Если вам понравилось это видео, то поставьте ему лайк, делитесь своим мнением в комментариях, какие токены вы держите, что вы собираетесь, возможно, покупать. Мне будет интересно почитать. Подписывайтесь на мой канал, если вы еще не подписаны, а мы с вами увидимся уже в следующих видео. Всем удачи, всем пока!